машини біжать. А ти профайл 2 місяці безплатно робив, а ти кажеш. Підараси, сука. Що базар, лише деньги заробити? Да, блядь. Хуй на риву. Мой день начинается с подкачки колеса. Давай, хочешь. Ты не пройдешь! Пугал бедненьких птиц. Илюха настраивается, он еще не прыгал здесь. Сниму. Извините меня, птички. Ебой. Уже еле держался этот голеностоп. Смотрите. Илюха меня подогнал. Пока я одеваю защиту, Илюха уже врывается вовсю в трейлы. Ебой. Надень на защиту. Ну ладно. Не отсел на второй круг. Вообще. Начинался, не дышу. Задыхаюсь. О, ты заебись было. Хотел спрыгнуть там, где ты стоишь. Ненавижу такую хуйню. Давай, спасибо, что снял. Илюха, дай спасибо, что снял. Куда? Пакетер, да? Як? Денег на воду нет, закончились, поэтому еду на колонку. Да, звучит. Да, да. Отдыхаю. Вчера, когда катал, я ударился ногой, сегодня опять поехал катать, и, наверное, защита пережала или что, не знаю. Нужно было сегодня отдохнуть, потому что нога напухла, сегодня еще больше.
Здесь так, здесь такой гор. Еле-еле было у тебя. Какое еле-еле? У меня реально такой горбелос, как у тебя сейчас было. Только что съездил в магаз, Таня мне одолжила 100 гривен. Я купил себе морковь для зрения, потому что монтаж... Я уже слепну от монтажа, серьезно, в прямом смысле этого слова. И не только слепну, я уже забыл карточку в банкомате. Хотите верьте, хотите нет. Я не только карточку в банкомате забыл, но и на площадке свой велосипед в квартиру завести. Просто голова уже забита чем. Теряю внимательность. Сильно много часов за компом. Огурчики купил, морковь купил, помидорки. Арахис, чтобы... С капусткой, но не красный. Буду сейчас быстро монтировать. Был сахар, энергия. Вот так монтируется намного лучше. Голова не болит, соображаешь быстрее. И монтаж пошел уже, который стоял на месте. Лег спать из-за монтажа в 5 утра, а сейчас только 8, 3 часа поспал. Пол ключа, пол ручки. Половинка моя. Нет. Привет. Покажу, кто копает трейлы у нас в городе Ровно. Подрастающее поколение. Не, я дикий первый раз. Ну, будешь начинать. Да. Так, вот у нас это все в траве, и нужно это все расчистить. Go. Пацаны помогли расчистить, я сделал трамплин уже. Сейчас сделаем последний учебный трамплин. Вот расчистить траву. Уже по очереди пытаются, и у них не получается срезать траву. О, уже не получается, уже чуть-чуть. О, молодец, прогресс. Вот эти парни помогли докопать, прочистить все, сломали две лопаты. Но они не виноваты. Две. Они не виноваты, потому что они сгнили уже, там у нас плохие условия для хранения лопат. А Женя только что подъехал. Женя не копал. Да, 10-летний шредер вас разочаровал. Подписывайтесь на него, подписывайтесь на этих пацанов. На братана подписывайтесь. Женя Овчарук. На братана подписывайтесь. Женя Овчарук. 1-4-5. Инстаграм. Я просто... Здесь почистили, все заросло. Я сделал радиус вылета. Здесь все заросло, нужно еще почистить. Женя уже поехал кататься. Он не копает и катается. Смотрите, какой жулик. Женя меня разочаровал. Вот я ему даже землю эту убирать не буду, потому что он даже не убирает. Ему впадло едет, катается, прыгает. Расчистил хотя бы тут. Въехав в землю, ты ленивый, бачишь, даже не чистишь. Мне очень легко проходить этот контруклон, потому что я умею бонихоп, а Женя маленький, у него сил нет. Он сейчас учится, пробует проходить контрик. Вот. Первый раз упал, но уже почти получается. О, чуть-чуть. Уже лучше. Контруклон нужно дальше поставить, но пока что я не переношу, чтобы Женя научился еще кто-то. Ё-моё. Да, надо еще выше. Отсюда и вот туда, правее. А ты вот туда вот прыгаешь левее. Разумеешь? Давай левее, у тебя получится, добро? Мы уже докопали, и сейчас я хочу идти монтировать джейс, но еще хочется хотя бы немножко покататься за целый день. Сейчас Женю научу прыгать контрики, еще сам попрыгаю. Но снимать уже не буду себя. Завтра, наверное. Когда высохнет новый трамплин. Воу. Что случилось? Что такое? Атаковывай. А что ты в бок вылетел? Не знаю. Оу. Вован, что там за терки? Ничего. Рассказы. А, бля. Что ты меня обижаешь? Я тебе вообще не обижаю. Это я профайл 2 месяца бесплатно робил, а ты кажешь. Пидорасы, сука. Что базарило, что деньги зарабатываю? Да, бля. Хуй нарыва.